Много лет и много дней назад жил в зеленой Франции аббат. Он великим сердцеведом был. Слушая, как пели соловьи, он, смеясь и плача, сочинил золотую книгу о любви. Если вьюга заметает путь, хорошо у печки погрустить. Ты меня просила где-нибудь эту книгу старую купить. Но тогда была наводнена не такими книжками страна. Издавались книги про литье, книги об уральском чугуне, а любовь и вестники ее оставались как-то в стороне. В лавке букиниста москвича все-таки попался мне аббат. Между штабелями кирпича, рельсами и трубами зажат. С той поры, куда мы не пойдем, оглянуться стоило назад. В одеянье стареньком своем всюду нам сопутствовал аббат. Не забыл я милости твоих, и берет не позабыл я твой, созданный из линий снеговых, связанный с пряжей снеговой. Это было 10 лет назад, по широким улицам Москвы 10 лет кружился снегопад над зеленым празднеством листвы. 10 раз по 10 лет пройдет, снова вьюга заметет страну. Звездной ночью юноша придет к твоему замерзшему окну. Изморозью тонкую обвит, до утра он ходит под окном, как русалка девушка лежит на диване кожаном твоем. Зазвенит, заплещет телефон в утреннем ныряя серебре, и услышит новое Манон голос кавалера Дегрие. Женской смеется голова, принимая счастье и пыл. Эти сумасшедшие слова я тебе когда-то говорил. И опять сквозь русский снегопад горько улыбается аббат.